боже мой, что с вами стряслось? Я больше так не могу. Мой брат, предатель, та женщина, тамплиер. У меня нет семьи и жены нет. Зачем мне жить? Пусть убьют меня. Вы явно не в себе, друг. Идемте, здесь опасно. И что с того? А то, что вы нужны мне живым, чтобы достать ключ. И вы нужны мне трезвым, чтобы все рассказать. Вы мой лучший друг. Я вас убью! Да что уставились? Эй, ты, унылая рожа, что ты сказал про мою маму? Что она очень славная, со всех сторон. Так, откуда тебе знать? Я думал, все знают. Точно, болтался. Больше не станешь болтать ни про каких мам. Идем. Нет. Вот так. Церковь. Во имя Отца и Сына и Святого. Друг Отца, Сына и... А кто там третий? Шевелитесь уже, ясно? Отца, сына, и шевелитесь уже? Нет, что-то не то. Это так важно? Нет, не важно, ничто в этой жизни не важно. Пойдем быстрее. Быстрее. А это кто такие? Идите по прямой. Аптон, друг, нет. Стража. Стража совсем рядом. Это не оценят. Сказал, отстань! Я отлить хочу. Я не хочу быть как дитя, Эдвард. Все хорошо, друг. Помогите мне не быть таким. Вам просто надо протрезветь. Здесь безопасно? Безопасность — это иллюзия. Но у меня тут друзья, я спрячусь. Славно. Мне стыдно перед вами. Мои слова вас смущали? Да нет. Вы были прям профессор. Измена любого сделает философом. Представьте, тамплиерка. Мой брат женится на тамплиерке. До этого не дойдет. Я боюсь за него. Помогите его уберечь. Протрезвейте. Договорим утром. Вы мой друг навеки, Кенвей.
Выглядите лучше, чем в прошлый раз. Я протрезвел и понял, что к чему. Дзин запутала Венса. Ее надо убить. Но и Венс предал меня. У ассасинов это предательство карается смертью. И у одного из них тамплиерский ключ. Вы явно в смятении. Я сам разберусь. Я скажу, где они. Предатель. Кто бы говорил? Цзинлан, ну надо же! Я велела не нанимать тебя! Ты предатель! Ты меня не убьешь! Печально. Королева пиратов Цзинлан гибнет из-за подделки. Переоценила себя. Правда? Да. Я взяла оригинал, обе части. Отдала мужу. Мужу? Он лучше этих глупцов. Средняя вахта без происшествий. Поднять все паруса! Затянем нашу. Охотник на пиратов!
drinking out of an old tin can. Whiskey for my Johnny, oh. Whiskey gave me a broken nose. Whiskey, Johnny. Whiskey made me pawn my toes. Whiskey for my Johnny, oh. Whiskey drove me around Cape Horn. Whiskey. Осторожно, ребята, тут постоянно контролируют враг. A glass of rum for every man. Whiskey, Johnny. And a bottle for the shanty man. Whiskey for my Johnny. Эти твари так и бросятся на гарпун. Свежатинка, сэр, надо заняться. Как поступишь со своей долей золота губернатора Торреса? Поедешь в Африку? Станешь принцем? Зачем мне в Африку? Я никогда там не был. Родился на Тринидаде. Был рабом с рождения. А, но разве тебе там не будут рады? А тебе были бы рады в Париже? Тоже верно. В мире нет места, где рады людям с таким цветом кожи. Эта страна, вот мой шанс. Страна по имени Галка, где все знают всех по именам, и мы трудимся вместе. Не из дружбы, возможно, но ради своей страны. Пожалуй, я понимаю. Тогда вперед! Ради граждан нашей Галки! Кроки по ветру! Паруса бросок! Блин! Капитан за бортом!
Ваше превосходительство! Мне сообщили, что вы здесь. Лицо твое я знаю, но имя у тебя было чужое. Ах да, помню. Некий Дункан Уолпл. Кажется, так. Итак, что же здесь делает великий магистр тамплиеров? Я лучше промолчу. Ну да, а я лучше не стану отрезать вам губы. 2 года назад мы объявили награду за поимку мудреца. И, наконец, его нашли. Это золото плата. Кто его нашел? Работорговец Лауренс Принц живет в Кингстоне. Славная история, Торрес. Ей нужен хороший финал. Но вы разыграете его с нами. То есть вы и ваше золото.